Ликвидировать очереди в травмпунктах – такую задачу поставил глава региона. Михаил Юрьевич призвал жителей обращаться с жалобами ему в блок на работу медучреждений. Ни одно обращение пообещал не оставить без внимания. Где-то текущие, плановые у нас есть очереди, можно еще посидеть, подождать. Неприятно сидеть, ждать, но тем не менее, но ну не с острой же более. Поэтому сейчас начнутся массовые проверки в травмпунктах на предмет, сколько Народ сидит в очереди, как обслуживается, как днем, так и ночью. Там пункт круглосуточно. Проверки по жалобам южноуральцев прошли сразу в семи медучреждениях. К двум, в горбольнице номер 6 и детскому травмпункту номер один возникли вопросы. Спрашивать будут в первую очередь главных врачей и руководителей управления здравоохранения. Детский травмпункт Челябинская выход из ситуации уже нашел. С 1 июня здесь будет работать новый врач. Через две недели появится еще один. 70 миллионов рублей получил на развитие Варнинский район. Почти половина муниципалитет потратит на строительство и ремонт дорог. Приятную для селян новость губернатор Михаил Юрьевич сообщил во вторник в ходе рабочей поездки на юг области. Во время визита глава региона также посмотрел, как идет ход посевной. Губернатор отметил, что варнинские аграрии очень рационально используют площади. В районе нет брошенных земель. Стоимость земельного пая в Варне достаточно высокая. Очень много жителей на селе, Особенно пенсионеры, они имеют земельный пай, который им достался от... во время приватизации. И сейчас этот земельный пай арендуется. Михаил Юревич посетил также Варнинскую районную больницу. В медучреждении главе региона показали новый пищеблок. На его строительство по программе Добрые дела было направлено более 20 миллионов рублей. На Южном Урале будут развивать цветную металлургию. Михаил Юревич заложил первый камень-фундамент Михеевского горно-обогатительного комбината. Планируется, что здесь ежегодно будут перерабатывать 18 миллионов тонн руды. В разработку старейшего в стране месторождения русская медная компания инвестировала около 24 миллиардов рублей. Этот проект позволит сделать прибыльной не только черную, но и цветную металлургию Челябинской области. Через два года налоговые поступления... Ну, сейчас их вообще нет. А черной металлургии я имею в виду налога на прибыль. Вот, через два года мы получим серьезные налоговые поступления от других отрас отраслей. Запуск комбината запланирован на конец 2013 года. На новом производстве в Варнинском районе откроют почти 700 дополнительных рабочих мест. Проекты черной металлургии Южного Урала стратегически важными для страны, считает новый министр промышленности России. Свою рабочую поездку в Челябинск Денис Мантуров начал с посещения металлургического комбината. Это первый в России проект производства 100-метровых рельс который, естественно, оптимизирует и удешевляет саму стройку, создание железнодорожной инфраструктуры. Затем Денис Мантуров отправился на трубопрокатный завод. Министр оценил цех по производству труб большого диаметра высота 239. Белая металлургия поразила его высоким качеством продукции, бережливым производством и заводской дисциплиной. Мы рассказывали, как создавался этот проект, какие закладывались технические особенности в этом проекте конечно, мы не могли обойти стороной наше ноу-хау и самую главную визитную карточку под названием «Белая металлургия». Здесь же на координационном совещании новоиспеченный министр обсудил с промышленниками перспективы развития производств и вопросы управления качеством продукции. А затем договорился с Михаилом Юревичем обсудить развитие южноуральского машиностроения. Сейчас задача стоит перед правительством экономику диверсифицировать, вот, чтобы разные отрасли, в том числе очень важная отрасль, которая и материала емко капитала емко и много людей в ней работает, потому что настроение. В Челябинской области будет изобилие мяса. Известный Агрохолдинг строит крупнейший в Европе мясоперерабатывающий комплекс. Это позволит Южному Уралу стать вторым в России по производству свинины и колбас. Действительно является уникальным проектом, над которым сегодня трудятся австрийские, швейцарские, немецкие компании, как в технологии, как в производстве холода. И все, что в мире есть нового, будет реализовано на этой площадке. Новый комплекс разместят на нескольких площадках. В поселках Каменском и Буранном построят племзавод, бойни и заводы по выпуску комбикормов. От поселки Федоровка смонтируют линию по производству пельменей, колбасы, деликатесов и захлажденного мяса. В успешности проекта уверены и инвесторы, и областные власти. У нас область потребляет приблизительно на все мясокомбинаты около 100 тысяч тонн свинины в год. И вот мы только на следующий год подойдем к цифре где-то 50 с небольшим. Еще надо реализовать два инвест-проекта, чтобы полностью закрыть все свои потребности.